Здравствуйте, дорогие друзья! Мы приехали в Ленинградскую область для того, чтобы показать вам, как работает отопительная печь-буржуйка Bruno 2 от компании Fireway. Приступим к розжигу. Хочется напомнить, что печка полностью выполнена из чугуна, имеет двойные чугунные стенки, также у нее есть первичная и вторичная подача воздуха и система чистое стекло. Ну что ж, посмотрим, как это все работает. Сейчас наш отопительный прибор находится в промежуточном режиме горения, что-то между длительным и интенсивным. Внутри очага мы можем видеть огонь, за которым очень приятно наблюдать.